Здравствуйте, дорогие читатели газеты «Колокол». На днях вышел очередной августовский номер «Колокола». В нем есть что почитать. В новом номере Татьяна Докелева рассказывает, почему она пришла к вере, а юморист Николай Лукинский объясняет, как совесть соединяет нас с Богом. Из статьи «6 признаков секты» вы узнаете, как отличить секту от настоящей церкви, а статья «Эффект Фарадея» расскажет, чем занимался великий ученый Майкл Фарадей, выходя из лаборатории. Где взять силу духа и как укрепить? На все вопросы ответит статья, которая так и называется «Сильные духом». И, наконец, в рубрике «Ответ священника» пастор Александр Озеров объясняет, откуда берется невезение и как его преодолеть. Сейчас мы с вами узнаем, что интересного будет в сентябрьском номере «Колокола». Интересного много. Например, известный КВНщик Евгений Сморыгин рассказал о том, как и почему нужно рассказывать своим детям о Боге. Режиссер-постановщик известного сериала «Не родись красивой» Александр Назаров объяснил, почему перемены в этом мире важно начинать с себя. В сентябре исполняется 25 лет со дня убийства Божьего служителя, который нес Евангелие людям в советские времена, протоиерея Александра Меня. Как ему удавалось приводить людей ко Христу под самым носом КГБ? Узнайте из статьи «Дотянуться до неба». Всем нам хотелось бы преуспеть в жизни, но как добиться успеха в одной сфере и не упустить все остальные важные части жизни? Об этом и будет статья «Колесо успеха». Что делать, если чужие успехи нагоняют грусть? Если постоянно сравниваешь себя с другими? Тут помогут советы в статье «Ржавчина души», и вы увидите, как победить приступы зависти и радоваться жизни. И, конечно, в сентябре у нас есть исторический повод для оптимизма. 2 сентября – это праздник окончания Второй мировой войны. Как этот факт поможет нам справиться с сегодняшними трудностями? Узнайте из «Колокола». Секреты по-настоящему хорошей жизни с Богом всегда для вас в христианской газете «Колокол». Читайте сами и подпишите друзей и близких. Жители Беларуси, Украины и Литвы оформить подписку на газету могут в любом почтовом отделении. Подписной индекс 63 370. Жители России и других стран об условиях подписки могут узнать в редакции газеты «Колокол». Телефон +375 29 719 35 55 или на сайте www.colokol.net.